Сами все видели, что наша команда не заслуживала сегодня поражения. Уже грубейшая ошибка вратаря привела. К чему привела, тому и привела. Забей свой момент, когда выручил вратарь Тернополя совсем по а ну, когда тут вы поживаете, что вы две команды не выпадково находятся на горе турнирной таблице, так было бы все таки напружено, а ну, киска в киску, так бы мало, все. До того, такие игры, которые, кажут, до запятого выйдут. Да. Я думаю, что две команды заслуженно находятся в верхней части турнирной таблицы. И сегодня была игра за 6 очков. Мы очень внимательно смотрели игры Тернополя, были готовы к этой игре. Я вам скажу, что ну, чтобы не повторяться, ну, грубейшая ошибка вратаря.